Тепер поговоримо про результати виборів до Європарламенту. Вони закінчилися місяць тому, але відбуваються там всередині певні зміни, які можуть впливати на рішення щодо України. Зокрема, третю за чисельністю групу сформували націонал-консерватори та євроскептики. І називається ця група Патріоти за Європу деякі з них скептично або відверто опозиційно ставляться до допомоги Україні. Зокрема, на другий день роботи нового парламенту 56 учасників групи голосували проти резолюції щодо допомоги Україні. 15 утримались, лише двоє підтримали. Ідейним натхненником нового альянсу виступив. Вгадайте трьох раз прем'єр-угорщини Віктор Орбан. Кістяк групи утворили партія Ано, колишнього прем'єра Чехії Андрія Бабіша, і ультраправа австрійська партія Свободи. Вони ухвалили патріотичний маніфест за європейське майбутнє, в якому виступають проти подальшого посилення повноважень інституцій ЄС. Орбан залучив до цієї групи також французьке національне об'єднання Марін Лепен. Офіційний лідер, якого Жордан Барделла, очолив групу. До неї також входять представники дев'яти партій. Станом на зараз у ній офіційно зареєстровано 84 учасники. Угорська партія Фідес і Австрійська партія Свободи наполягають, що потрібно відмовитися від підтримки України, що це не їхня війна. і Є набагато важливіші питання в Європі, які потребують вирішення. Про це пише БіБІСІ Україна. Також ці партії припускають повернення до використання російських енергоносіїв, що згодом дозволить провести екологічну трансформацію дешевшою ціною і знизить оплату за комунальні послуги. Австрійська партія свободи заявляла, що приєднання країни до санкцій проти Росії є порушенням суверенітету Австрії і вважають, що вступ України в ЄС. Знищить місцеве сільське господарство, закликають накласти вето на перемоги щодо нашого членства. Проте єдиної позиції щодо війни Росії проти України в альянсу немає а водночас свою думку мають лідери партії, що увійшли до цього альянсу. Зокрема, відома позиція Віктора Орбана, який блокував і блокує виділення допомоги Україні від ЄС і ухвалення нових пакетів санкцій. Також Орбан досить часто спілкується з кандидатом в президенти. Ша Дональдом Трампом, який також шукає якнайшвидшого завершення війни між Росією та Україною, і це суттєво посилює позицію угорського керівника в Альянсі. Так, ну і докладніше тепер на цю тему. Ми поговоримо наскільки це небезпечно для України з депутатом Європарламенту П'ятрас Аустрявічем зараз з нами на зв'язку. Наші вітання, П'єтрас. Вітаю день. вас. О, дякую вам за українську мову. Якби знала литовську, я б вам <с відповіла. Спасибо. П'ятеро, скажіть, будь ласка, з приводу ось цього альянсу, який створили ось ці партії, зокрема під керівництвом Віктора Орбана, про що щойно розповідала? На вашу думку, як ви бачите ситуацію? Наскільки у них є шанс переломити розклад сил в парламенті? Чи можуть вони просувати, наприклад, план примирення з Росією? Адвокатом цього зараз виступає Орбан? Взагалі, наскільки вони можуть впливати на плани і позиції інших країн? Европарламенту. Знаете, вот наверное, самое большое отличие от бывшего парламента Европарламента с нынешним это то, как какой в какой очереди будут высказывать свои мнения политические группы. Значит, по значит числу членов группы представляется и возможность высказывать или говорить на пленарной сессии. Так, в, будущее, бывшем Европарламенте мы, то есть либералы-демократы, были третьей группой, и мы всегда говорили на, как бы, третьим, с третьим номером. Теперь мы уже пятая группа. А перед нами будут две группы, которые будут говорить уже как бы высказывать свое мнение, которое не обязательно схожее с мнением, значит, руководящей коалиции, а это и будут и патриоты и так называемые реформаты, реформаторы, консерваторы. Мы только на пятом месте, и это само по себе уже говорит многое, потому что вы представляете себе, если э, э, говорящий третьим номером или четвертым номером уже говорит кое-что совсем другое, чем говорили первый и второй номер, то есть консерваторы и социал-демократы. Поэтому да, это имеет значение. Эти политические группы, и особенно э, суверенные, э, вот эта группа, в которую входят Орбан и э, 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 Бабиш из из Чехии. Они особенно, по-моему, будут говорить против общей линии или, скажем так, стратегической линии Евросоюза. Они будут высказывать или предлагать такие, я бы сказал, сказал бы мнения, которые вообще ну, мало схожие с общим пониманием тех обстоятельств, которые складываются на сегодняшнее время. И может такое представление у людей сложится, что, знаете, так вот, нету общего мнения в Европарламенте. Смотрите, что говорят. Этим очень используются прокремлевские, значит, все СМИ и другие инфлюенсеры. То есть, они будут это все использовать для того, чтобы показывать, что нет одного мнения в Европарламенте, что, да, вот есть такое мнение, что надо идти на мирные переговоры, Любим, любим, при любых обстоятельствах, да, это главное, чтобы мир был бы какой-то в Европе, никто не представляет, какой это мир будет, но главное, чтобы был бы мир. И вот такую, я бы сказал бы, очень смутную, такую хаотическую ситуацию, наверное, вот и будут представлять эти партии, то есть партия и патриотов так называемых Европы, и суверенов, которые, я должен сказать, да, они имеют в численном выражении намного больше, чем они имели в предыдущий раз. П'ятраз, а ось до речі, ви вже згадали про партію Бабіша, от експрем'єра Чехії. Мені так дивно, тому що він же був прем'єром, тоді коли якраз був цей скандал з російськими дипломатами, коли їх висилали з Чехії. А тепер виходить, що він за мирні переговори Росії України, тобто він навпаки, тепер вже якось змінив свою думку і кажуть, що він впливо, і він тепер проти того, щоб Україні давали давала допомогу Чехія із приводу зброї. И говорят, что он на следующих выборах близкий очень до победе. Я должен сказать, что господин Бабиш вообще имеет очень такую не одноразовую я бы сказал бы, неодноразовое мнение неоднозначное. о отношениях с Россией и так далее. У него это меняется. Это меняется из-за экономических интересов, как он представляет ситуацию сам по себе. И знаете, мне уже пришлось самому работать с представителями этой партии у нас в группе, и я не всегда был очень, я, я бы сказал бы, в восторге, как они голосовали. Они очень часто не поддерживали резолюции по поводу Украины, они сдерживались, то есть нейтральное как бы мнение, но нет, всегда говорило, что эти представители, они имеют какое-то совсем разную, разное представление о вещах. вслух вслухати, не висказують, но в собі вони щось тримають, такою, чого ми не, не розуміємо до кінця. Так і що... що їх тоді об'єднує? Перепрошую, Петре. Що їх тоді об'єднує цих учасників цього альянсу? Це проросійська якась позиція, це якась ближче своя сорочка до тіла. Вони не хочуть, щоб якось були ущемлені їхні країни, економічна ситуація. Чи вони просто привертають до себе увагу, щоб поторгуватися, і на них звернули увагу? Знаете, сами по себе эти лидеры представляют, я бы сказал, бы такие непризнанные политики в Европе. Сам Бабиш, он был премьер-министром, но я бы не сказал, что он был очень популярным. Хотя проводил определенные реформы, делал неплохие дела, но на европейском уровне он не имел признания. С ним никто не шел в большую дружбу или не искал никаких знаете, предлогов встретиться, поговорить и сделать фотографию. Так же, как и с э, Орбаном. И вот в таких обстоятельствах и э, э, такие политики, они очень амбициозные, да, у них очень большие амбиции. Э, кстати, Бабиш, он миллиардер, да, он большой предприниматель. Э, я думаю, что господин Орбан тоже очень богатый человек, хотя э, мы знаем о, о нем, наверное, еще не все, да. И эти такие богатые, амбициозные политики, они ищут такого признания, и они находят, наверное, в таком способе бросать вызов общей линии Евросоюза. Вот. А мы можем это делать. А мы, как говорится, мы живем в демократических условиях, и мы имеем возможность бросить вам вызов и делать так, как мы хотим. Они, наверное, очень сложные персонали, сами по себе, я бы сказал бы. У них есть неодноразовые контакты с российскими, наверное, и политиками, и предпринимателями. Так что от них я ожидаю любых выходов или значит, разных, я бы сказал бы, неопределенностей, которые они могут создать в будущем. Що їх об'єднує, ще на сам кінець хочу уточнити. На вашу думку, ось ці 9 партій, там 84 депутати? Ну, 84 это да, это, конечно, цифра не маленька. Я б сказав би, но я зاتي я вам приведу другу цифру, про яку давайте ми поговоримо більш позитивно. Вот неделю тому назад я инициировал опять создание дружбы неофициальной группы дружбы с Украиной с европейской Украиной. Так что у нас на сегодняшний день уже 90 депутатов Европарламента, и это очень красивая цифра. Это больше, чем вот цифра этих патриотов, так называемых Европы и так далее. Так что про европейские настроенных депутатов есть. Трижды, четырежды, да, или еще пять раз больше, чем этих депутатов из этих радикальных сил. Да, надо признать, что Европа радикализировалась. И определенные слои людей, населения Европы видят проблемы, которые не решаются. Во-первых, это, наверное, связано с иммиграцией, да, в некоторых случаях и с экономическими трудностями. Мы все переживаем не самые легкие времена и знаем, почему определенные рынки закрылись и так далее. Но я не думаю, что нам надо смотреть только на этих политиков и думать, что вот это наша трудность. Я думаю, что основная наша трудность – это те, я бы сказал бы, задания, те, которые нам надо принимать, те решения, которые мы должны принимать, несмотря ни на какие условия. Мы должны найти на себе достаточно политической воли, чтобы принять до конца и достаточно решения, чтобы победа Украины была гарантирована, а безопасность Европы была полностью обеспечена. Зрозуміло, дуже дякую вам. І на сам кінець, якщо під підсумку ще таке питання. А на вашу думку, П'ятраз, чи варто і як можна було б боротися ось з такими партіями, з такими заявками, з такими підходами, з політиками, у яких така позиція проросійська Знаєте, треба признати, що Росія бросила больші стрільства, більші сили для того, щоб впливати на виборців в Європі. Многие из них э, просто обманутые, э, многие правительства не до конца и не вовремя поняли... Э, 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 да, э, Да, конечно, и пропаганда, и дезинформация, она шла огромным потоком. Это же все-таки ошибки прошлого, надо это признать. Э, Раньше никто не принимал культуру как на, значит, средство пропаганды, а мы знаем, что Россия, спорт, культура и другие средства всегда были использованы целиком, чтобы изменить или влиять или создать совсем другое картинку, намного более красивую, чем в настоящем времени. Так что. Мы имеем много проблем и в Евросоюзе. Не до конца еще объяснили своим людям, с какими трудностями мы сталкиваемся. Но я думаю, что все-таки, смотрите, есть достаточное количество европарламентариев, которые состоят в, этом, в этой правящей коалиции. Я очень надеюсь, что наши решения, когда мы будем выходить на голосование, будут поддержаны достаточно, чтобы это принимать. А що, якщо є інші это ми как це бы, знаємо, але все-таки я думаю, надіюся, що європейський наш курс піде вперед, і Україна будет з нами. Так я вам дякую за сьогоднішнє включення, за сьогоднішнє інтерв'ю і взагалі за вашу багаторічну підтримку України. Ми це знаємо, бачимо Поехали. і цінуємо. Спасибі. Слава Україні! Героям слава! Депутат Европарламента Петрес Ауштрявичус був з нами на зв'язку. Поїхали далі.